Всем привет, снова на канале Саня. Ну вот у нас приехал очередной клиент. Недавно машинку парняга купил. Ну и оказывается у нас моторчик-то стучалый. Вот он сейчас прогрелся, нормально работает. Сейчас вот я погазую. Такая вот хуйня. Пробегу у нас 205-558. Ну и ебать там земля. Это просто охренеть. Какая там земля. Да. Сейчас скроем крышку. Снимем поддончик. Почистим от краски. И, наверное, первый раз за всю свою деятельность я попробую залить димексид. Посмотрим, как оно будет. Потому что такой вот нагар отмывать, это, бля, никакого профама не хватит. Ну что, сейчас будем разбирать. Вот открутили крышку верхнюю. Еще даже сам не смотрел, что у нас тут. Ну и у нас тут вот такая вот шикарная тема. Вот это все выглядит вот так вот. Когда покупали, продавец нас уверял, что он менял муфту, целиком ставил новую, потому что она типа не работала. Ну, бля, что-то я не вижу муфты новая. Это вот снято, почищено. И как бы все. Сама муфта идет в сборе вместе вот с этой, с шестереночкой. Цепка у нас, ну, в принципе, не брякает, но он тоже сказал, что цепь стоит новая. А что-то новой цепи я не вижу. Она вот как есть в нагаре, так и есть. И там все вот как в шоколаде. Так все в шоколаде и есть. Короче, наебали. Сейчас вот что-то я сидел, пока разбирал по кубатурю. Сейчас попробуем плюхнуть 3 баллончика димексида, не снимая поддона. Полчаса у нас поработает. А потом снимем, посмотрим, как это у нас все начнет разъедать. Ну и будем сидеть в машине, чтобы если у нас вдруг забьет масло заборник, то загорится лампочка давления масла. Сразу, если что, заглушим. Но так как у нас мотор стучал и уже как бы уже неисправность у нас к разбору есть двигателя. Так что сильно затягивать не будем. Кому интересно, подписываемся на канал. Номер телефона пишите, Вибер, WhatsApp. Время будет, всем отвечу. Всем пока.